Привет, друзья! Рады видеть вас на канале Фактограф. Сегодня мы поговорим о нерушимой связи человека с природой. В современном мире люди оказывают колоссальное влияние на окружающую среду, используя земные ресурсы и целенаправленно преображая их во благо обществу. Но безопасны ли искусственные изменения для самой экосистемы? В этом видео вы узнаете, как человек, подобно Богу, преображает природу, озеленяет пустыни и превращает их в оживленные города, создает и осушает водоемы, способствует восстановлению плодородности почвы и препятствует развитию эрозии. Впереди вас ждет 10 самых невероятных изменений в природе, выполненных руками человека. Поэтому садитесь поудобнее, будет очень интересно. Создание природоохранных зон. По данным ООН, Международного союза охраны природы и National Geographic Society, площадь сухопутных природоохранных зон Земли составляет более 20 миллионов квадратных метров, а морских – более 27. Это больше 147 тысяч объектов, что занимает примерно 15% всей суши планеты и 7,6% поверхности океана. Чтобы остановить гибель животного и растительного мира, эти территории находятся под строгим режимом охраны. Вмешательство людей в естественные процессы категорически исключаются, и природа остается в первозданном состоянии. Да, в этом случае невероятное преображение природы заключается в том, что человек ее не трогает. Международная классификация охраняемых зон состоит из 6 категорий. Первая, 1А, это строгие биосферные заповедники. 1Б – дикие территории. Вторая категория – национальные парки. Третья – памятники природы. Четвертое – зоны охраны места обитания животных и растений. Пятое – охраняемые ландшафты и побережья. Шестая – охраняемые территории со щадящим использованием экосистем. Гренландский национальный парк – самая большая на земном шаре природоохранная зона с площадью 972 тысячи квадратных километров. В биосферном заповеднике расположена метеостанция, научный центр, охранные посты. Здесь живут овцы-быки, моржи, белые медведи и другие редкие животные. Из людей тут можно увидеть лишь поодиноких работников парка. Озеленение пустынь. Процесс превращения засушливых безжизненных земель в плодородные зеленые просторы достаточно трудоемкая и сложная работа. Однако это способствует борьбе с изменением климата, засухой, голодом, а также позволяет продуктивно использовать землю для экологических целей. Но как сделать так, чтобы на сухой земле хоть что-то прижилось? Обычно используется комбинация методов: грунтовые воды, искусственное орошение, дождевые и преобразованные сточные воды. Для высаживания выбираются непривередливые к условиям растения или те, которые любят соль, чтобы подпитывать их соленой водой. Также регулярно внедряются ноу-хау: помещение саженца в трубку, что удерживает влагу, водоудерживающие смолы, инновационные методы конденсации. Сегодня проекты озеленения пустынь успешно работают в Африке, Китае, на Ближнем Востоке. Так, в китайской пустыне Муус озеленительные работы начались в 1959 году и ведутся по сей день. Китайцы высадили специальные лесополосы из устойчивой к изменениям климата сосны. Траву они укрывают сеном, которое защищает ее от солнца и удерживает влагу. Проект называется «Зеленая китайская стена», и каждый гражданин Китая от 11 до 60 лет обязан раз в год высадить здесь 3-5 деревьев. Осушение водоемов и болот. Глобальные осушительные мероприятия за последние десятилетия внушительно набрали оборотов. Самые распространенные причины – дальнейшая очистка водоема от донных отложений, изменение направления русла, получение площадей под застройку. Устранение избыточной влаги из водоемов и болот осуществляется специальным инженерным оборудованием, дренажными системами, поднятием уровня земли или высадкой специальных сельскохозяйственных культур. Но необдуманное вмешательство в природу может вызвать необратимые процессы и повлечь за собой экологический кризис. К примеру, вымирание местной флоры и фауны. Были случаи, когда люди признавали свою ошибку и восстанавливали водоемы. Однако часто случалось, что влага полностью исчезла из-за человеческой халатности.
Яркий пример последнего – осушение Аральского моря. Голубая жемчужина Средней Азии площадью 68 тысяч квадратных километров превратилась в песчаную соленую пустыню. Люди отобрали много воды из русел рек Амударья и Сырдарья, чтобы оросить посевные земли. Так Аральское море лишилось главных источников наполнения. Сегодня от него осталось лишь два отдельных водоема – Малый и Западный Арал. Вернуть море в прежние границы уже невозможно. Очистительные сооружения – это комплекс специальных конструкций, предназначенных для очистки сточных вод от хозяйственно-бытовых и промышленных отходов. Качественные очистительные сооружения необходимы каждому населенному пункту, чтобы вода, попадающая в окружающую среду, не вредила экосистеме. Без надлежащей очистки токсичные жидкие отходы отравят грунт и водоемы. Погибнут растения, животные. У людей все чаще будут встречаться такие заболевания, как диарея, холера, гепатит. Существует 4 основных метода очистки сточных вод – механический, химический, физико-химический и биологический. Совокупность нескольких методов при грамотном проектировании очистительных сооружений дает отличный результат. Иногда после фильтрации вода выходит чище, чем естественные водоемы. Так люди преображают водные стоки, загрязненные в результате своей же деятельности. Одно из крупнейших в мире очистных сооружений расположено в Египте, в Габал-эль-Асфар, что неподалеку Каира. Конструкция мощностью более 2 миллионов кубических метров в сутки обслуживает около 10 миллионов жителей. Строительство городов. Тысячелетиями люди преображают природу, превращая пустынные территории в города. Урбанизированная форма городского поселения, как правило, возникает стихийно. Многие крупные города развивались не одно столетие. Но есть один феномен, о котором слышал даже ленивый – Эмират Дубай. Как людям удалось превратить маленькую портовую деревушку в уникальное экономическое чудо менее чем за 100 лет. Развитие Дубай началось в 1960-х годах, когда здесь были обнаружены запасы нефти. Шейхи понимали, что природные ресурсы не безграничны, поэтому в 90-х был разработан план по превращению Эмирата в мировой центр бизнеса и туризма. Создание мощной транспортной инфраструктуры и отмена налогов для всех жителей страны были основными его пунктами. Сюда вливались серьезные инвестиции со всего мира, а 51% акций каждой компании принадлежал государству. Также туризм, продажа недвижимости и проведение престижных мероприятий мирового уровня способствовали вливанию крупного капитала в Дубай. В 2022 году в пустыне Саудовской Аравии начали строительство еще одного города будущего. Он будет представлять собой 2 параллельных здания длиной 170 километров, где будет проживать 9 миллионов человек. Искусственные водоемы – это созданные людьми места, где скапливается и длительное время хранится вода. Всего выделяют 3 основных вида искусственных водоемов – каналы, водохранилища, пруды. Каналы – вытянутые водоемы, что соединяют между собой реки и озера, улучшают водоснабжение, способствуют судоходству. Водохранилища – огромные водоемы в долинах рек, что создаются с целью накапливания водоресурсов для последующего использования воды в хозяйстве, защиты от наводнений, выработки электроэнергии. Пруды – небольшие водоемы, где хранят воду для орошения и других потребностей, разводят рыб и птиц или создают их в качестве декоративного элемента ландшафта. Водохранилище Виктория – самый крупный на планете водоем, созданный человеком. Он появился в 1954 году, когда на реке Нил возвели гидроэлектростанцию. Водохранилище расположено на экваторе, в тектоническом прогибе восточноафриканской платформы, на территории Танзании, Кении и Уганды. Площадь зеркала Виктории составляет 76 тысяч квадратных километров, что можно сопоставить с площадью Панамы. Мощение дорог. Потребность покрытия горизонтальной поверхности каким-то твердым материалом возникла еще в стародавние времена. Более чем за 4000 лет до нашей эры, когда в Месопотамии появились первые колесницы, заострилась проблема перевода грунта из жидкого состояния в твердое. Так люди пришли к возведению дорог из деревянных перекладин, плит известняка, кирпичей, брусков камня. Самые древние обустроенные дороги были обнаружены у города Ур в Месопотамии в долине
районе рек Тигр и Ефрат и рядом с городом Гластонбери в Англии. А в Европе на острове Великобритания была найдена дорога Свит-Трек, сооруженная из деревянных перекладин. Все три датируются 4-м тысячелетием до нашей эры. На острове Крит были открыты дороги 3000-х годов до нашей эры, мощенные известняковыми плитами. Литой асфальт люди начали изготовлять и применять лишь под конец 19 века. Так, не имея специальной техники и знаний, наши предки покоряли природу и преображали окружающую среду под свои потребности. Рекультивация земель – это комплекс мер, направленный на восстановление плодородия земель, которое снизилось в результате деятельности человека. Рекультивация нарушенных земель осуществляется с целью повторного их использования в хозяйственных, строительных, природоохранных или санитарных целях. Процесс восстановления грунта специалисты разделяют на два основных этапа – механический – обновление ландшафта с захоронением отходов, и биологический – непосредственное повышение показателя плодородности путем посева некоторых культур. Восстановлению подлежат земли, что подверглись изменениям в структуре рельефа вследствие вырубки лесов, добычи полезных ископаемых, возникновения свалок, строительства городов, возведение ГЭС, проведение военных испытаний. Первое упоминание о рекультивации земель впервые было в конце XVIII века, когда начали эксплуатировать Рейнский каменно-угольный бассейн. А уже в середине XIX – начале XX века в Западной Германии начали применять лесную рекультивацию, озеленение терриконов, угольных шахт и карьеров по добыче строительных материалов. Бурение шахт. Шахта – это вырытая в земле нора, что опускается на сотни метров вниз и разветвляется в стороны горизонтальными тоннелями. При помощи взрывов и работы со спецтехникой подземный рельеф подвергается искусственному изменению. Так шахтеры пробивают ходы под поверхностью грунта и добираются до ценных пластов полезных ископаемых. Они откалывают куски пород, разбивают их на мелкие части и на конвейерах поднимают на поверхность. Это опасная и тяжелая работа. В шахте может повыситься уровень угарного газа, произойти обвал и даже взрыв. Еще задолго до нашей эры наши предки поняли, что в недрах земли скрыто очень много ценностей. Уже тогда при помощи самодельных горных орудий из рога, камня и дерева они стали прокладывать довольно сложные подземные ходы. Самой старой шахтой в мире является рудник Нгвеня, расположенный в Южной Африке. Здесь еще в каменном веке добывали руду, чтобы получить из нее охру. В наши дни в руднике ведется активная добыча золота, серебра и железа. Полезащитное лесоразведение. Так называют посадку защитных полос из деревьев по границам полей севооборота. Обычно полосы формируются из 3-5 рядов быстро растущих биологически непроницаемых деревьев, что образует верхний ярус насаждения. Как правило, это береза, дуб, сосна, тополь. Подлесок, что укрепляет вертикальный профиль насаждения, создают кустарники – бузина, боярышник, облепиха, кизил. Для каждой зоны подбирают оптимальную конструкцию и состав деревьев и кустарников. Полезащитные насаждения способствуют равномерному распределению снега на полях, сокращают испарение влаги с поверхности грунта, препятствуют развитию водной и ветровой эрозии. Так улучшаются экологические условия и повышается урожайность. Сегодня полезащитное лесоразведение является частью агролесоводства, современного направления ведения хозяйства, что активно применяется во многих странах Европы и всего мира. Люди научились преображать природу себе во благо, объединяя выращивание лесных и сельскохозяйственных культур на одной территории. Человек – единственное живое существо на планете, действия которого изменяют природу. С каждым годом мы используем все больше природных ресурсов, что уже привело к ощутимым изменениям климата. Поэтому человечеству нужно максимально искоренить негативное воздействие на экосистему и заниматься лишь разумным преобразованием. Как вы думаете, что может сделать каждый из нас для сохранения окружающей среды? И какое искусственное преображение, упомянутое в нашем видео, является безопасным для экосистемы?
Друзья, всем привет! Сегодня мы отправимся в захватывающее путешествие по самым удивительным дорогам в мире. Среди них будут самые опасные, самые сложные, самые крутые и самые оригинальные маршруты. Мы покажем вам шоссе, где часто снимают фильмы, трассу, где регулярно проводят велогонку Giro d'Italia, футуристический мост, похожий на дракона, улицу, на которой проходят конфетные гонки. Эти уникальные пути проходят по сложным горным массивам, пересекают глубокие реки и соединяют шумные города. Они стали не просто маршрутом с точки А в точку Б, а местом, где хочется остановить авто и просто насладиться захватывающими пейзажами. Так что заправляйте полный бак и поехали смотреть 13 самых фантастических дорог современности. Пассаж дю Гуа, Франция. На побережье Франции, по дну залива Бурньёв, проложена асфальтированная отливная дорога. Автомобильная трасса длиной 4,2 километра удивляет и устрашает одновременно. Дело в том, что это единственный путь, что соединяет материковую Францию с островом Нуар-Мутье. И все бы ничего, но 2 раза в сутки пассаж дю Гуа буквально растворяется под ногами. Во время приливов дорога оказывается под водой на глубине от 1,5 до 4 метров. То есть она открыта для проезда примерно по 2 часа 2 раза в день во время отливов. Вдоль дороги через каждые 500 метров установлены вышки. Там спасаются люди, которых океан настигает врасплох. Тоннель Галиань, Китай. Одна из самых удивительных дорог в мире находится в горах в китайской провинции Хэнань. Причудливый путь пещерного типа протяженностью 1200 метров был открыт в 1977 году. Это единственная дорога, что связывает внешний мир с одноименной деревней Галиань. 13 сельских жителей на протяжении 5 лет вручную высекали ее в горной породе. Некоторые из них погибли в результате несчастного случая во время строительства, но люди все равно закончили начатое. Так получился тоннель 4 метров шириной и 5 высотой. Также в пещерной дороге Галиань прорубили около 30 окон для освещения дороги. Со временем это место стало туристической достопримечательностью и популярной съемочной площадкой. Развязка судьи Гарри Преджерсона, США. Самая сложная в мире транспортная развязка расположена в Лос-Анджелесе, штат Калифорния. Она была открыта в 1993 году и названа в честь бывшего федерального судьи Гарри Преджерсона. Развязка находится на пересечении 2 крупных шоссе – I-105 и I-110. Сложная система дорог включает в себя 34 хитросплетенные между собой линии, размещенные на 5 уровнях. Кроме пассажирского транспорта, в конструкцию входят железнодорожные пути Лос-Анджелесского метрополитена и транзитная дорога Харбор. На каждом из маршрутов транспортного узла можно повернуть в любом направлении. Но если пропустите свой съезд, точно потеряете полдня. Атлантическая дорога, Норвегия. Это участок оригинального двухполосного шоссе номер 64 в норвежской губернии Мёре-Ок-Рамсдал. Извилистый маршрут, тянущийся над Норвежским морем, соединяет остров Аверей с материком и полуостровом Румсдал. Его называют одной из самых живописных автотрасс мира. Атлантическая дорога простирается по гребню плотины на 8 километров. Она включает в себя 7 мостов и 4 смотровые площадки, с которых открывается потрясающий вид. Строительство шоссе проводилось в период с 1983 по 1989 год, и за это время конструкция пережила 12 ураганов. Также первые 10 лет эксплуатации за проезд по этой дороге брали плату, но потом ее отменили. Каракарумское шоссе, Пакистан. Асфальтированное международное шоссе проложено по непроходимой местности, вдоль высоких гор, глубоких ущелий и вечных льдов. Дорога длиной 1300 километров находится на рекордной высоте – 4700 метров над уровнем моря. Это сухопутный транспортный коридор, соединяющий Пакистан с Китаем. Он начинается в китайском городе Кашгар, пересекает горную систему Каракорум и Хунджерабский перевал и заканчивается в пакистанском поселке Тхакот.
Трасса очень сложная, местами слишком узкая. Здесь часто идут ливневые дожди и происходят оползни, что разрушают проезжую часть. Страшные дорожно-транспортные происшествия с летальным исходом тоже, к сожалению, не редкость. Но самое ужасное то, что во время строительства Каракарумского шоссе с 1966 по 1986 год от лавин и падений погибло более 800 пакистанских и около 80 китайских рабочих. Стильвио Пасс, Италия. Захватывающие горные серпантины проходят в восточной части Альп, неподалеку границ со Швейцарией и Австрией. Самая высокая точка горной дороги находится на высоте 2757 метров над уровнем моря. Извилистая тропа насчитывает 75 крутых поворотов на 180 градусов, 48 из которых пронумерованы камнями на северной стороне. Она входит в топ-10 самых опасных дорог мира, и даже опытным водителям придется попотеть во время езды. Эта трасса неоднократно включалась в знаменитую многодневную велогонку Giro d'Italia и также часто используется для любительского спорта. Стильвио Пасс была сооружена Австрийской империей в начале 19 века, чтобы соединить Австрию с провинцией Ломбардия. С тех пор она почти не изменилась, только была реконструирована и оборудована бетонными отбойниками. Халтон Хайвей, Аляска. Одна из самых удивительных дорог США берет начало в городе Фэрбанкс, в самом сердце Аляски, и заканчивается за полярным кругом, неподалеку от побережья Северного Ледовитого океана. Вдоль шоссе расположено 3 малонаселенных пункта, в которых всего проживает менее 60 человек. Дорога была построена в 1974 году для удобного транспортного сообщения с Трансаляскинским нефтепроводом, который проходит параллельно к ней. Трасса, названная в честь местного инженера Джеймса Далтона, имеет длину 666 километров. Заснеженная Далтон-Хайвей – невероятно опасный маршрут, со множеством скользких подъемов и спусков. Более 2/3 дороги покрыта гравием и лишь 175 километров асфальтом. Вокруг нее ничего нет, кроме дикой природы. Если вы все-таки решитесь преодолеть этот путь, то обязательно запаситесь предметами первой необходимости и медикаментами. Дорога троллей, Норвегия. Горный серпантин находится на юго-западе страны в регионе Вестланд. Узкая трасса является частью национальной дороги RV-63 и соединяет города Олдансес и Валдал. Она насчитывает 11 крутых поворотов, окаймленных ограждением из природного камня. Ширина дороги в некоторых местах не превышает 3,3 метра, поэтому здесь запрещено ехать на транспорте длиннее 12,4 метров. Уклон шоссе местами может достигать 9%. В осенне-зимний период маршрут вовсе закрыт из-за суровых погодных условий. Дорога троллей была открыта в 1936 году и органично вписалась в местные ландшафты. Вдоль всего шоссе обустроены специальные карманы, где можно припарковаться и насладиться умопомрачающими пейзажами. Кульминацией путешествия станет посещение главной смотровой площадки на высоте 858 метров. Дорога троллей – это одно из самых прекрасных и одновременно самых страшных мест. Мост Нанпу, Китай. Один из самых невероятных современных мостов находится в Шанхае. Это первый вантовый мост в Китае, общая длина которого составляет 8346 метров. Протяженность от одного берега к другому чуть больше 800 метров, а высота этой части конструкции превышает 400 метров. Канатное висячее сооружение было открыто в 1991 году вместо паромной переправы через реку Хуанпу. В основе сооружения стоят 2 150-метровые железобетонные башни, к которым прикреплены по 22 пары стальных тросов, поддерживающие дорогу. А въездная эстакада спиралевидной формы придает этой архитектурной жемчужине футуристичности. С высоты мост Нанпу выглядит в духе эстетики Востока. Конструкция похожа на дракона со свернутым хвостом. Болдуин-стрит, Новая Зеландия. Самая крутая в мире улица, согласно книге рекордов Гиннесса, находится в новозеландском городе Данидин. При 359 метрах длины дорога поднимается вверх почти на 80 метров. Внизу у Бьюкенен-стрит она умеренно крутая, а ближе к верху у Норт-роуд
Уклон резко возрастает, достигая 19 градусов. По сути, каждый метр длины улицы возвышает ее примерно на 2,8 метра. По обе стороны дороги сооружены дома, которые буквально вкопаны в холм и выведены в горизонталь. Местные жители, невзирая на трудности, гордятся такой достопримечательностью. Ежегодно здесь проводятся благотворительные акции и спортивные забеги. С 2002 года на Болдуин-стрит проходят конфетные соревнования. Сладости нумеруют и спускают с уклона вниз, стараясь попасть в специальную воронку. Безусловно, существуют улицы, что могут посоревноваться с Болдуин-стрит в крутизне, но пока она остается действующим рекордсменом. Шоссе Яси или Небесная дорога, Китай. Китайская скоростная магистраль Яси – одно из самых впечатляющих сооружений в мире. Извилистая линия длиной 240 километров проходит 12 сейсмических зон с многочисленными разломами. Большую часть шоссе занимают туннели внутри скал, мосты через ущелья и виадуки по вершинах гор. Каждый километр дороги поднимается ввысь на 7,5 метра. Все ближе к облакам. В строительстве Skyroad китайские инженеры использовали множество инновационных материалов и технологий. Конструкция является устойчивой к возможным сейсмологическим активностям и другим стихийным бедствиям. Трасса Яси – это не только великолепный проект, но и инструмент для улучшения экономики Китая. Небесная дорога соединила горные регионы страны с восточными портами и открыла отдаленные провинции, богатые полезными ископаемыми, шелком, чаем и керамикой. Коль-де-Турине, Франция. В южной части французских Альп в округе Ницца расположен опаснейший серпантин Коль-де-Турине. Трасса начинается среди сказочных горных пейзажей и заканчивается въездом в ущелье на высоте 1600 метров над уровнем моря. Коль-де-Турине – это узкое 30-километровое шоссе, состоящее из сплошных поворотов. Здесь почти нет прямых отрезков. А сама дорога местами настолько узкая, что ее едва хватает на 1,5 машины. С одной стороны шоссе находится отвесная скала, а с другой — огромная пропасть, от которой защищает лишь небольшой бордюр. Частые дожди превращают асфальт в скользкое стекло, что приводит к многим вылетам и авариям. Но это не помешало Коль-де-Турине получить название самой драйверской трассы в мире. Горная дорога является одним из самых опасных этапов ралли Монте-Карло Rally of WRS. Также трасса иногда включается в велосипедные гонки. Трансфегеражское шоссе, Румыния. Горная дорога в Карпатах пролегает через горный массив Фегераш и соединяет между собой две румынские области – Трансильванию и Валахию. Колоритное шоссе имеет длину 261 километр, а его наивысшая точка достигает 2034 метров. Серпантинная дорога считается одной из красивейших в мире и входит в топ-10 основных достопримечательностей Румынии. В 2009 году команда британской передачи Top Gear тестировала здесь спорткары. Ведущий Джереми Кларксон назвал дорогу лучшей для спортивной езды. Трансфегараш был сооружен для военных целей в 1970-х годах по приказу румынского диктатора Николая Чаушеску. Во время строительства было использовано около 6 тысяч тонн динамита и погибло около 40 работников. Но затея себя не оправдала. Содержать трассу оказалось слишком дорого, так как зимой здесь часто бывают снежные завалы. Сегодня Трансфегаражское шоссе открыто лишь с 30 июня по 1 ноября. Дороги стали неотъемлемой частью нашей повседневной жизни и тем человеческим творением, которое искусно дополняет живописную природу. Мы уверены, что в будущем нас ждет еще больше захватывающих архитектурных шедевров от современных гениев инженерии. А пока представьте, что прямо сейчас у вас есть возможность прокатиться по любой дороге из нашего видео. Куда бы вы отправились? Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о самых опасных в мире дамбах, о том, какие риски для человечества таят в себе эти впечатляющие инженерные сооружения. При строительстве плотин разрушается естественная среда обитания растений и животных, сокращается популяция рыб,
а также оказывается влияние на жизни людей. В этом видео вы узнаете, как искусственные водохранилища влияют на экологическую обстановку в стране, почему возведение плотин приводит к массовой миграции населения и что будет, если произойдет авария на крупной ГЭС. Мы расскажем, какие дамбы стали опасными из-за природных катаклизмов, а какие из-за человеческой халатности, какие есть варианты развития событий и к чему готовиться в ближайшем будущем. Встречайте нашу десятку самых опасных дамб. Поехали! Терри, Индия. Самая высокая и мощная плотина Индии выстроена на реке Бхагиратхи, неподалеку города Терри. Гидроэлектростанция Терри уникальна тем, что ее машинные и трансформаторные залы углубляются на 300 метров под землю. В середине 2000-х, на момент запуска ГЭС, это было настоящим прорывом. Но многие экологи и архитекторы были против строительства дамбы в предгорье Гималаев. До начала работы с зоны затопления были выселены 100 тысяч местных жителей. Экологические организации опасались, что крупная плотина нанесет непоправимый вред хрупкой экосистеме региона. Кроме того, обеспокоенность общественности вызывала возведение конструкции в сейсмоопасном районе. В 1991 году здесь произошло землетрясение силой 6,8 баллов. К счастью, согласно проекту, дамба Терри способна пережить стихийное бедствие магнитудой в 8,4 баллов. Гранд Диксенс, Швейцария. Наибольшая в мире гравитационная дамба, высота которой составляет 285 метров. Масштабное бетонное сооружение по размерам сопоставимо с Эйфелевой башней. Ширина дамбы у основания достигает невероятных 200 метров. Кверху плотина постепенно сужается и на самой вершине гребня имеет 15 метров ширины. Здесь, на высоте 2365 метров над уровнем моря, обустроена смотровая площадка, с которой открываются потрясающие пейзажи на швейцарские горы, а далеко внизу расположены 4 гидроэлектростанции. Громадное сооружение состоит из 6 миллионов кубометров бетона, а его вес достигает 15 миллионов тонн, больше, чем вес пирамиды Хеопса. Только представьте, какое количество воды со всех окрестных озер, рек и ледников держит эта бетонная гора. Теоретически, в случае прорыва дамбы, Гранд Диксенс, гигантская волна, беспощадно смыла бы все на своем пути. Она затопила бы ущелье и нанесла бы непоправимый вред экосистеме. 3 ущелья, Китай. Плотинная гидростанция на реке Янцзы признана самым массивным искусственным сооружением на планете. Дамбу 3 ущелья начали возводить в 1994 году и полностью закончили в 2012. Плотина из бетона и стали весит 65 миллионов тонн, занимает 2,3 километра в длину и 185 метров в высоту. На сегодняшний день она является как и мощнейшей ГЭС в мире, так и одной из самых опасных. Еще в 1998 году западные эксперты заявляли, что стальная арматура, которой укрепляли дамбу, не соответствует стандартам. Но никто ничего исправлять не стал. В СМИ писали, что она обеспечит электроэнергией миллионы китайцев и может контролировать сокрушительные сезонные наводнения реки Янцзы. С этими целями дамба справилась. Но, согласно спутниковым снимкам, за 2008 и 2018 год, за 10 лет ровная конструкция плотины стала волнистой. Если дамба не выдержит, то в опасности окажутся более 400 миллионов людей. Речное цунами накроет стоящие по берегам крупные города Ичан, Ухань, Шанхай и другие. Кроме того, массивное сооружение уже замедлило вращение Земли, повысило риск оползней, привело к загрязнению пресной воды и вымиранию некоторых видов рыб. Койна, Индия. В 1962 году на реке Койна была сооружена одноименная дамба высотой 85 метров и протяженностью около 800. Одна из крупнейших плотин в штате Махараштра должна была обеспечить водой многомиллионный город Мумбаи. Но в 1967 году спокойный ранее регион потряс ряд сильных землетрясений. По заключению сейсмологов, именно искусственное водохранилище стало причиной такого явления. Гигантский объем воды создал мощное давление на лежащие внизу горные породы. Напряжение, а впоследствии и смещение грунта вызвало землетрясение. Самый мощный толчок с амплитудой 6,3 балла по шкале Рихтера произошел 11 декабря. Это привело к разрушению близлежащих
близлежащих зданий. В результате трагедии погибло 177 человек и более 2000 были ранены. Дамбе Коэна удалось уцелеть, но на конструкции образовались трещины. Инженеры укрепили плотину, а ученые установили специальное оборудование для мониторинга ее состояния. Также геофизики разместили поблизости несколько сейсмических станций для своевременного отслеживания изменений в земной коре. Рагунская плотина, Таджикистан. Рагунская ГЭС – строящаяся в настоящее время гидроэлектростанция в Таджикистане, на реке Вахш. Строительство каменно-набросной плотины началось еще в 1976 году, но распад СССР и обострение военного конфликта в стране приостановили его. В 1993 году недостроенная ГЭС выдержала наводнение. К работе над Рагунской плотиной вернулись в начале 2000-х, однако проект до сих пор не закончен. В 2018 году была запущена первая турбина ГЭС, а в 2019 – вторая. После завершения строительства должно работать 6 агрегатов, а сама 335-метровая дамба Рагунской ГЭС станет самой высокой в мире. Однако этот проект вызывает серьезные опасения у гидрологов и сейсмологов. Громадная дамба располагается в зоне высокой сейсмичности, оползневых и селевых процессов. Здесь не раз случались землетрясения силой 6-7 баллов по шкале Рихтера. Также под дном реки, прямо под основанием плотины, есть тектонический разлом, заполненный каменной солью. Эти факторы повысили риск обрушения. Но сегодня проектировщики ГЭС уверяют, что им удалось добиться прочности конструкции, и жителям густонаселенных районов в дельте реки Амударья не грозит затопление. Дзиньпинь-1, Китай. Самая высокая действующая дамба планеты расположена в Китае в провинции Сычуань, на изгибе реки Ялунцзян, который называется Дзиньпин. Высота арочной плотины достигает 305 метров, а длина 569. На ее возведение в период с 2005 по 2014 год ушло 4,7 миллиона кубометров бетона. Сама Ялунцзян течет по глубокому ущелью, поэтому в будущем власти КНР намерены построить на реке целый каскад более чем из 20 гидроэлектростанций. Для реализации масштабного проекта Дзиньпин-1 7,5 тысяч жителей были переселены в другие районы. Такая высокая дамба была спроектирована с целью закрыть потребности населения в электроэнергии. Также на плотину была возложена функция защиты низовья реки от частых наводнений и предотвращения эрозии почвы. Пока что Дзиньпин-1 справляется со своими задачами и является устойчивой к землетрясениям, которые периодически случаются в этом регионе Китая. Масульская дамба, Ирак. Эта плотина была возведена в начале 80-х годов неподалеку иракского города Мосул. Четвертая по величине дамба на Ближнем Востоке стоит на реке Тигр. Она возвышается на 113 метров и имеет длину 3,4 километра. Сама конструкция сделана в основном из земли и стоит на мягких минеральных породах, гипсе и известняке, что легко растворяются в воде. По данным инженерных войск США, Масульская дамба – самая опасная дамба в мире. 7 августа 2014 года плотину захватили боевики ИГИЛ. Террористы могли взорвать плотину, и 11 миллиардов кубов воды затопили бы ряд городов до самого Багдада. Вскоре курдские и иракские войска восстановили контроль над плотиной, но боевики успели ее разграбить и уничтожить техническую инфраструктуру. Масульская дамба может пережить бомбардировки с воздуха, но из-за зыбких пород в основе конструкции она может осесть и разрушиться. Чтобы плотина держалась, нужно регулярно заполнять возникающие полости цементом. Прорыв дамбы унесет около 1 миллиона жизней. Это бомба замедленного действия, дожидающаяся своего часа. На случай катастрофы коалиция и власти Ирака разработали план эвакуации населения. С 2016 года плотина находится под защитой итальянских военнослужащих. Кариба, Южная Африка. На реке Замбези, что протекает на границе Замбии и Зимбабве, расположена ГЭС Кариба.
Ее дамба высотой 128 метров была сооружена в 1959 году. Искусственное озеро, что образовала бетонная арка двойной кривизны, простирается на 280 километров и является одним из крупнейших в мире. Для создания водохранилища пришлось переселить около 57 тысяч людей. В 2008 году BBC сообщила, что сильные дожди могут привести к выходу воды за пределы дамбы. В 2010-м из-за повышения уровня воды и открытия шлюзов вынужденно переселились еще 130 тысяч человек. В 2014-м инженеры констатировали, что фундамент дамбы ослаб и требуется срочный ремонт. Вода разрушила слой базальта и образовался кратер, который подорвал устойчивость плотины. Если произойдет авария, то мощная волна снесет еще одну дамбу Кахора-Баса в Мозамбике и погубит более 3 миллионов человек. В 2018 году проводились работы по спасению Карибы. Сегодня из-за сокращения осадков и чрезмерной эксплуатации водохранилище заметно опустело, а гидроэлектростанция работает на минимальной мощности. Каскад Днепровских плотин, Украина. Основные проектные и строительные работы на Днепре начались в далеком 1928 году. Так на реке появилось 6 водохранилищ – Киевское, Каневское, Кременчугское, Среднеднепровское, Днепровское и Каховское. Каскад гидроэлектростанции обеспечил население электроэнергией и водой, поддержал работу тепловых и атомных станций, защитил долины рек от катастрофических наводнений, но водохранилища затопили огромные площади, суммарно около 7 тысяч квадратных километров. Если в мире возводили дамбы в малонаселенных горных или пустынных районах, то советские власти об этом не думали. Вдоль Днепровского каскада было уничтожено 6 тысяч населенных пунктов и выселено более 3 миллионов людей. Днепр и близлежащие территории погубили в обмен всего на 5% от всей электроэнергии, производимой в Украине. А затраты на содержание ГЭС 5 раз выше, чем выручка. В 90-х на бетонных элементах плотин были зафиксированы первые трещины. Из-за материального износа конструкций возникла реальная угроза прорыва. Так Украина получила в наследство от СССР мощную и опасную мину, что может взорваться в любой момент. Если рухнет Киевская ГЭС, то десятки поселков уйдут под воду, миллионы людей погибнут. Критические дамбы необходимо укрепить, иначе последствия от разрушений могут превзойти Чернобыльскую катастрофу. Оровиллская дамба, США. Каменно-насыпная плотина высотой 235 метров стоит на реке Фетер в штате Калифорния. Она была построена в период с 1961 по 1967 год и является самой высокой дамбой в США. Начиная с 2006 года на плотине были замечены незначительные повреждения, но ее продолжали эксплуатировать. 7 февраля 2017 года после затяжных ливневых дождей в средней части водосброса была обнаружена крупная вымоина. Инженеры задействовали аварийный водосток, но он оказался тоже поврежден. Тем временем озеро Оровилл наполнилось водой до самых краев. Потоки полились через гребень, и началась эрозия основания под аварийным водосбросом. Было принято решение открыть главный водосток, несмотря на повышенный риск разрушения дамбы. 12 февраля из опасной зоны эвакуировали около 200 тысяч человек. К счастью, к вечеру того же дня поток через гребень удалось остановить и стабилизировать ситуацию. Люди вернулись домой. Ремонт и восстановление Оровиллской дамбы заняло 2 года. 2 апреля 2019 года основной водосброс снова открыли. Специалисты считают, что причиной возникновения такой серьезной гидротехнической аварии стала экономия на обустройстве аварийного водосброса и некачественные ремонтные работы в 2013 году. На протяжении многих веков человек пытался обуздать природные стихии и сделать так, чтобы они работали ему во благо. Древние плотины строились поперек небольших ручейков, защищая от наводнений и засухи. Сегодня дамбы представляют собой чудо инженерии, обеспечивая электроэнергией города и целые страны. Но, как вы думаете, почему так мало внимания уделяется рискам, связанным с сооружением плотин? И удастся ли людям в будущем предотвратить их разрушение?
Привет, друзья! Рады видеть вас на канале Фактограф. В этом видео мы с вами посмотрим самые удивительные катакомбы и подземные города мира. Пекин, Париж, Палермо, Александрия и многие другие города откроются вам совершенно с другой стороны. Вы узнаете, в каких древних катакомбах когда-то обитали люди, где находятся современные подземные города и почему в 21 веке все еще кто-то живет под землей. Фантастический соляной замок, величественный храм, город вина, источник с целебной водой – все это спрятано под землей. Мы расскажем вам, какие катакомбы стали последним пристанищем для миллионов людей, какие спасли жизни во время войны, а какие помогали заработать немного денег. Готовы отправиться в захватывающее подземное путешествие? Тогда пристегивайте ремни и вперед! Современный подземный город – Пекин, Китай. Под китайской столицей находится огромная сеть туннелей и бункеров. Она появилась в 1970-х годах в разгар напряженности отношений между Китаем и Советским Союзом. Находясь в шаге от ядерной войны, Мао Цзэдун приказал соорудить в Пекине убежище от бомбежек. Над подземным комплексом трудились 300 тысяч рабочих. По окончанию строительства они соорудили огромный подземный лабиринт, общая площадь которого составляла 85 квадратных километров, а протяженность 30 километров. Это были не просто сырые помещения, а настоящий подземный город с хорошими условиями для жизни. Здесь открыли магазины, школы, поликлиники, фабрики, рестораны, театры и другие общественные места. К счастью, бункер никогда не использовался по назначению и потерял стратегическую важность в конце 80-х. С 2008 года подземный лабиринт находится на реконструкции и является закрытым для туристов. Несмотря на это, множество мигрантов, приехавших в Пекин в поисках лучшей жизни, самовольно заняли некоторые бункеры и живут там до сих пор. Катакомбы Ордена Капуцинов, Палермо, Италия. Одно из крупнейших подземелий мира располагается на итальянском острове Сицилия. Загадочные катакомбы под монастырем Капуцинов стали последним пристанищем для более чем 8 тысяч человек. Для более чем 8 тысяч людей. Первое захоронение было сделано в 1599 году. Здесь хоронили не только капуцинов, а и представителей местной элиты, духовенства и аристократии. Так катакомбы обрели славу самого престижного кладбища в Палермо. Официально подземелье стало закрытым для погребений в 1822 году, но после этого здесь было похоронено еще несколько тел. Катакомбы капуцинов обладают особенными свойствами почвы и атмосферы, что способствует сохранению мертвой плоти. Кроме того, все тела здесь предварительно высушенные, обработанные уксусом и мумифицированные. Так в таинственных коридорах и комнатах они столетиями сохраняются в стоячих, лежачих и сидячих позах. Достаточно жуткое зрелище. Вход в катакомбы открыт для туристов, но не каждый решится на такую мрачную экскурсию. Подземный город Деренкую, Каппадокия, Турция. В 1963 году в Каппадокии был открыт подземный древний город Деренкую. Таинственная пещера состоит из 8 уровней, которые уходят вглубь земли на 60 метров, вплоть до подземных вод. Археологи предполагают, что подземелье было сооружено за несколько столетий до нашей эры. Здесь была организована вся необходимая инфраструктура, жилые помещения, продовольственные склады, школы, разные лавки, колодцы, громадные вентиляционные шахты и многое другое. По некоторым данным, в древние времена в Деренкую проживало около 20 тысяч людей вместе с домашним скотом. Так жители могли себя обеспечить от внешней угрозы. Но до сих пор нет однозначного ответа, как без наличия специальной техники они смогли построить целый город в горной породе. Ученые полагают, что сегодня исследовано лишь 10-15% подземных пещер, но этого достаточно, чтобы все желающие смогли прогуляться по безопасному маршруту и почувствовать атмосферу древнего Деренкую. Соляные копии в Величке, Польша. Недалеко от Кракова находятся уникальные многоуровневые катакомбы, в которых каждый элемент высечен из соли. Соляные копальни имеют 9 уровней, глубиной до 200 метров. В период с 13 по 20 столетие здесь проводились соледобывающие работы, а с 1978 года соляные шахты Величка входят в список мирового наследия ЮНЕСКО. На это фантастическое подземелье съезжаются посмотреть люди со всего мира. В тоннелях
общей протяженностью практически 300 километров, расположены необычные скульптурные и архитектурные изделия из соли. Здесь есть изысканные подземные залы, часовни, барельеф и подземное озеро, а на глубине 101 метра расположилась самая огромная и действующая до сих пор часовня Святой Кинги. Крупнейший подземный храм имеет высоту 12 метров, а длину 54. Он полностью высечен из соли, включая пол, стены и даже люстры, и здесь регулярно проводятся богослужения. Уникальный подземный город Кубер-Пиди, Австралия. Посреди жаркой австралийской пустыни уже более 100 лет существует подземный город. Он был основан в 1915 году, когда здесь обнаружили месторождение опалов, одного из видов драгоценных камней. Многие искатели разноцветных драгоценностей стали перевозить сюда семьи. Спасаясь от палящего солнца, шахтеры решили жить в землянках, где температура воздуха держится на уровне 22 градусов Цельсия. Так возникло название Кубер-Пиди, что в переводе с языка аборигенов означает «нора белого человека». Типичный дом местного жителя состоит из нескольких спален, гостиной, кухни и ванной комнаты. Чтобы избежать разрушений, потолки в комнатах поддерживаются массивными колоннами толщиной до 1 метра. Из-за отсутствия канализации кухня и туалет расположены на поверхности при входе, а доступ свежего воздуха в подземелье осуществляется с помощью специальной вентиляции. Также в подземном городе есть церковь, магазин, музей, бар и даже отель. Сегодня Кубер-Пиди приходит в упадок, так как молодежь выезжает отсюда в поисках более стабильной работы и комфортных условий жизни. Катакомбы Парижа, Франция. Каждый из нас знает наземные достопримечательности Парижа: Эйфелевую башню, Лувр, Нотр-Дам-де-Пари. Но знаете ли вы, что под землей самого романтического города в мире покоятся останки более 6 миллионов человек? Катакомбы уходят вглубь на 15-20 метров, а в длину приблизительно на 300 километров. Появились в период Средневековья. Здесь добывали известняк, природный материал, используемый в строительстве. В конце 18 века власти города приказали перенести останки покойников с кладбища невинных в образованные пустоты. Такое решение было принято из-за переполненности кладбищ и высокого риска распространения инфекций. Так парижские катакомбы превратились в оссуарий – хранилище костей усопших. Из человеческих костей выложены целые стены внутри подземелья. Причем одни сделаны только из черепов, другие только из берцовых костей и так далее. Здесь ощущается дыхание и запах смерти. Любители острых ощущений будут в восторге от этого места. Одесские катакомбы, Украина. Огромный подземный лабиринт под Одессой и ее окрестностями протянулся более чем на 3000 километров. Сюрреалистические катакомбы были проложены в 19 веке. Здесь активно добывали камень-ракушечник, из которого в то время строили большинство зданий в городе. Разнообразные лабиринты и подвалы прятали в своих стенах людей от эпидемии чумы, а во время Второй мировой войны скрывали партизанов. Однако многие из них, не зная особенностей тоннелей, так и не смогли найти выход наружу и остались здесь навсегда. Сегодня стены катакомб все так же выложены ракушечником разного цвета и структуры. Некоторые залы находятся в аварийном состоянии, а некоторые наглухо опечатаны, ведь ведут прямо в дома и используются одесситами в качестве погреба. В этих так называемых минах местные жители могли хранить не только продукты и вина, но и контрабандные товары. Посещение одесских катакомб допускается лишь с гидом. Самостоятельная экскурсия может плохо закончиться, ведь разветвленная сеть слишком запутанная, а точной карты до сих пор не существует. Подземный город вина в Криково, Молдова. Одно из самых больших в мире хранилищ вина находится в 15 километрах от Кишинева. Настоящий подземный винный город оборудовали в длинных 120-километровых штольнях, где когда-то добывали известняк. После Второй мировой войны, когда производство вина в Молдове набрало оборотов, было принято решение сделать выработанные шахты местом для выдержки благородного напитка. Глубина 35-80 метров, влажность не менее 80% и температура 12-14 градусов создали для этого идеальные условия. В 1952 году здесь был официально открыт завод шампанских вин Крикова. Сейчас подземный город пользуется популярностью у туристов. Здесь можно прогуляться по настоящим улицам, названным в честь марок молдавского вина, продегустировать изысканные напитки. По городу даже можно передвигаться на машинах или велосипедах, так как здесь есть знаки, светофоры и действуют наземные правила дорожного движения.
Катакомбы Святой Соломонии на Кипре. На кипрском курорте Пафос можно насладиться не только пляжным отдыхом, но и посетить древние достопримечательности, как, например, катакомбы Святой Соломонии. Одна из главных христианских святынь острова представляет собой комплекс из нескольких пещер, вырубленных в известняковой горе. Появилась она приблизительно в IV веке до нашей эры и использовалась для языческих захоронений. Здесь до сих пор хранятся фрески и письмена крестоносцев, относящиеся к XII веку. По легенде, во II веке до нашей эры Соломония со своими сыновьями пряталась в этих катакомбах от сирийского царя Антиоха. Но их нашли и всех 7 детей убили на глазах у матери. Сама женщина скончалась от горя и была похоронена в одной из пещер. Так катакомбы получили свое название и стали считаться священным местом. В пещерную церковь с часовнями съезжаются верующие со всего мира, надеясь, что это поможет исцелить любой недуг. Перед входом в катакомбы люди вешают на фисташковое дерево вещи больных, набирают святую воду из источника в глубине подземелья и обращаются к Святой Соломонии с мольбами о помощи. Подземный город Карис на острове Киш, Иран. Старинное подземелье под иранским городом Киш было сооружено более 2500 лет назад. Оно располагается под землей на глубине 15 метров и занимает площадь порядка 10 тысяч квадратных метров. До сих пор неизвестно точное предназначение 3-километровых туннелей и способ их образования. Возможно, люди укрывались в подземелье от жары, так как температура воздуха здесь весь год держится на уровне плюс 24 градусов Цельсия. Внутри каменных лабиринтов оборудована старинная водопроводная система, которая обеспечивала водой засушливые районы. Она представляет собой серию вертикальных колодцев, построенных по древней технологии, вдоль склона для фильтрации воды. Несколько лет назад в подземелье сделали масштабную реконструкцию. Сейчас там работают магазины, кафе, кинотеатры, что еще больше привлекает в Карис нескончаемый поток туристов. Катакомбы Ком-эль-Шугафа в Александрия, Египет. Настоящий подземный лабиринт является одним из самых важных исторических объектов в Александрии. Катакомбы были случайно обнаружены в 1900 году, когда осел, бродивший по окраине города, провалился в шахту. Археологи предполагают, что подземелье было сооружено около 2000 лет назад и изначально предназначалось для захоронений одной богатой семьи. Позже место погребения расширили, и сейчас здесь покоится несколько сотен мумий. В катакомбы ведет винтовая лестница, спустившись по которой на глубину 30 метров можно попасть в ротонду, куполообразное круглое помещение. От ротонды сетью расходятся многочисленные залы и погребальные камеры с высеченными нишами для саркофагов. Сама гробница состоит из 3 уровней: верхней погребальной комнаты, основной и нижней, которая ныне затоплена. Архитектура и роспись катакомб Ком-эль-Шугафа соединила в себе элементы римского, греческого и египетского стиля. Все гробницы украшены статуями, колоннами и барельефами, которые сохранились практически в первозданном виде. Много неизведанного, таинственного и захватывающего скрывается в недрах земли. Что-то поражает, что-то пугает, что-то заставляет возвращаться в подземное царство снова и снова. Но ни одно из этих мест не оставит вас равнодушным. Это был топ-11 самых удивительных катакомб и подземных городов мира. Пишите в комментариях, какую из этих подземных туннелей вы бы не отказались увидеть собственными глазами. А может быть, вы какой-то из них уже посещали. Мы имеем дело с мусором каждый день. Ежедневно каждая хозяйка сама или посредством домочадцев выбрасывает в мусорные контейнеры ведро мусора. Если система вывоза налажена хорошо, то в городе никто не обращает внимания на то количество мусора, которое за один день производится и выбрасывается только одним домом. Но если мы начнем разбираться, сколько мусора производит все население Земли и куда этот мусор девается, то можем испытать настоящий шок. Большое Тихоокеанское мусорное пятно – это крупнейшая зона накопления пластмассы в океанских водах.
Ученые заметили его между Гавайями и Калифорнией еще в конце 70-х, но по-настоящему забеспокоились лишь после публикации американского океанолога и спортсмена Чарльза Мура. В следующие годы Чарльз Мур пытался достучаться до общественности и писал одну за другой статьи, а также основал фонд морских исследований Алгалита. В 1999 году выяснилось, что мусора в пластиковом супе в 6 раз больше, чем зоопланктона. 80% отходов поступает в этот район с суши, а 20% сбрасывается с кораблей. При этом мусор с западного побережья Северной Америки совершает путешествие сюда за 5 лет, а с восточного побережья Азии примерно за год. За последние 20 лет экологи провели множество исследований большого тихоокеанского мусорного пятна. Новейшее и самое крупное из них продлилось 3 года и завершилось публикацией печального отчета в 2018 году. В этой экспедиции приняли участие 30 кораблей, оборудованных сетями. Они одновременно прошли через пятно, чтобы оценить его истинные масштабы и взять пробы. Картографическая работа велась также с 2 самолетов. В частности, самолет Си-130 «Геркулес» был оснащен передовыми датчиками для сбора мультиспектральных изображений и 3D-сканирования океанского мусора. Ученые, связанные с Фондом очистки океана, 6 университетами и компанией по производству воздушных датчиков, опубликовали свои неутешительные выводы в журнале Scientific Reports. Выяснилось, что площадь мусорного пятна равна 1,6 миллиона квадратных километров. То есть оно вместило бы 3 Франции или 2 Техаса. Количество пластика превзошло ожидания ученых в 16 раз. Они собрали 1,2 миллиона образцов и подсчитали, что большое тихоокеанское мусорное пятно хранит в себе 1,8 триллиона кусков пластика весом в 80 тысяч тонн. Примерно столько же весит 500 гигантских реактивных самолетов. Ученые ожидали увидеть преимущественно микропластик, но оказалось, что 92% отходов представлено крупными кусками – бутылками, банками, пакетами и прочим, и только 8% маленькими частицами размером менее 5 мм. Само по себе пятно исчезнуть не может. Ситуация с каждым годом будет только ухудшаться, поскольку приток мусора в этот район между Гавайями и Калифорнией гораздо больше, чем отток. Ежегодно в океан из рек поступает от 1,15 до 2,41 миллиона тонн пластика. По прогнозам некоторых ученых, к 2050 году в земных океанах будет больше пластика, чем рыбы. Разные виды растений и животных обрели свой новый дом в большом тихоокеанском мусорном пятне. И это может быть опасно для обитающих в океане живых существ. По словам автора исследования Линдси Харам из Смитсоновского центра экологических исследований, многие прибрежные виды беспозвоночных выбрали своим домом эту свалку пластика. Вместе со своими коллегами Харам назвала новые сообщества живых организмов неопелагиальными. Пелагиаль – это участок океана возле поверхности. Давно известно, что прибрежные виды беспозвоночных могут пересекать водные пространства с помощью водорослей, древесины, семян растений. Но это биоразлагаемый материал, который не существует долго. С появлением огромного количества пластиковых отходов вопрос с дальней транспортировкой в открытый океан решился сам собой. Теперь прибрежные виды не только могут путешествовать на пластике, но и заселяют большую пластиковую свалку в Тихом океане. Раньше большие расстояния были преградой для расселения прибрежных организмов, а теперь они не только плывут в открытый океан, но и быстро воспроизводятся и создают обширные сообщества. По словам ученых, новые виды могут выступить в качестве захватчиков местной территории океана, что повлечет за собой изменения в экосистеме. Таким же образом, эти организмы могут стать инвазивными видами, которые смогут проникнуть на охраняемые природные парки на островах и на охраняемые морские территории. По словам Харам, новые экосистемы еще нужно тщательно изучить, и ответы на вопросы, сколько прибрежных видов обитают уже в этом мусорном пятне и как часто они пересекаются с другими видами. Пластик уже стал таким же вездесущим веществом в океане, как вода и соль. Он присутствует в организме многих морских животных и даже, возможно, в вашем, если вы едите рыбу и морепродукты.
Ученые специально ловили обитателей океанов, искали в них пластмассу и, конечно, находили. Например, рацион морских черепах, которые были пойманы в районе мусорного пятна на рыбных промыслах, на 74% по весу состоял из океанических пластмасс. Пластик становился причиной гибели животных и по другой причине. 46% пятна составляют рыболовецкие сети, которые калечат и убивают всех своих случайных жертв. Экологи бьют тревогу. Пластик добрался даже до самых удаленных частей света, например, на отдаленных берегах острова Шпицберген в Арктике. В среднем находят по одному предмету через каждые 5 метров. Прошлым летом австралийские ученые нашли мусор даже на острове Хендерсон, который находится между Новой Зеландией и Перу. А ведь в радиусе 5500 километров от него нет ни одной обитаемой территории. Зная, что 4 океанических течения сгоняют мусор в гигантский водоворот между Калифорнией и Гавайями, Калифорнийский некоммерческий институт Ocean Voyages Institute занимается этой проблемой с 2009 года и регулярно организует рейсы для очистки океана. В прошлый раз экспедиция Калифорнийского некоммерческого института собрала 40 тонн пластика, в том числе была выловлена 5-тонная рыболовецкая сеть. Ученые подсчитали, что 90% пластиковых отходов в Мировом океане попали в него всего через 10 рек. Перехват пластика в реках гораздо более рентабелен, чем борьба с ним в океане. Об этом одним из первых задумался молодой изобретатель из Нидерландов Боян Слат. С тех пор, как в 16 лет во время отдыха с родителями в Греции он увидел мусор в море, Слат прилагает массу усилий по организации очистки океана. Созданная им компания The Ocean Cleanup в прошлом году представила систему Interceptor для сбора мусора в реках. Она выглядит как катамаран, к которому прикреплен длинный плавающий барьер. Интерсептор работает на солнечной энергии и способен за сутки собрать до 50 тысяч килограммов мусора. Однако больше всего Слата занимает большое мусорное пятно. Пока мир сражается с коронавирусом, нидерландский изобретатель отправил в Тихий океан судно, которое собирает мусор с помощью легких водоплавающих труб общей длиной 600 метров. Первая партия отходов была доставлена в Нидерланды на переработку в начале марта. Компания существует на пожертвования неравнодушных граждан. Но Бояну Слату предстоит запустить еще сотни экспедиций, прежде чем этот район начнет очищаться. Если же люди не перестанут покупать пластиковые вещи и бросать их в воду, то приток в любом случае будет превышать отток, а океан в конечном итоге затянется ровным слоем мусора. Несмотря на то, что исправление и очистка этого огромного мусорного пятна кажется сложной задачей, впереди есть шаги, которые мы с вами можем предпринять в нашей повседневной жизни. Чтобы предотвратить добавление отходов к существующему, а также образование новых пятен мусора в других частях нашего океана, необходимо следующее. Контролируйте использование одноразовых предметов в вашей жизни. Убедитесь, что вы используете вещи достаточно долго, прежде чем подумать об утилизации. Прочтите о типах пластмасс и узнайте больше о методах их переработки. Поменяйте местами обычный пластиковый предмет, который вы используете ежедневно, и более экологический. Примите участие в уборке пляжа, сквера, парка, своего двора и даже попытайтесь организовать ее с вашими друзьями и семьей. Распространите больше понимания ситуации среди своих знакомых. Вырежьте петли из пластиковых предметов. Даже если они окажутся в океане, морская жизнь не должна умереть мучительной смертью. Старайтесь сортировать свои отходы. Общество уже осознает, что нужно массовое понимание и соблюдение правил по выбрасыванию пластиковых отходов обывателям. Только всеобщими усилиями мы сможем противостоять засорению Мирового океана, материковой части континентов и тем самым спасем природу, животный мир и себя. Необходимо масштабировать и ужесточить существующие требования к нарушителям, загрязняющим водные акватории Мирового океана. Необходимо увеличить утилизационные предприятия и производство, вводить их в странах третьего мира. Ведь основной источник засорения именно они. Но начинать этот процесс нужно каждому с себя. Берегите природу, и она убережет вас.
Всем привет! Сегодня мы поговорим о загрязнении окружающей среды, одной из самых острых проблем 21 века. Человек, думая в первую очередь о своем комфорте, потребительски относится к природным ресурсам. Ежедневно в озера и реки сливаются тонны жидких химических отходов от заводов, фабрик, атомных электростанций и других предприятий. Выхлопные и промышленные газы загрязняют атмосферу, создают парниковый эффект и вызывают тяжелые заболевания у людей и животных. Бездумное использование природных ресурсов, выкачка нефти и газа, разработка карьеров, вырубка лесов также катастрофически ухудшают экологическую обстановку. Если вы сортируете мусор, минимизируете использование пластика, выбираете экологический транспорт, вы, безусловно, помогаете нашей планете. Но знаете ли вы, что второй по значимости проблемой для окружающей среды является наша одежда? Да, те изделия, что покрывают и защищают наше тело, медленно убивают экологию. Смотрите это видео до конца, чтобы узнать, что такое быстрая мода и какое влияние она оказывает на экологию. Мы познакомим вас с брендами, которые являются самыми яркими представителями быстрой моды, и разберемся, каким последствиям приводит бесконтрольное производство одежды. Расскажем, какие изменения происходят в индустрии моды сегодня и что потребители могут сделать, чтобы спасти планету. Но давайте обо всем по порядку. На протяжении всей нашей жизни мы регулярно покупаем одежду. Чаще всего мы меняем гардероб, когда наши вещи становятся немодными. Мода – изменчивое и скоротечное явление. Под влиянием культурных и политических факторов она определяет тип, форму и крой одежды, которая будет популярна в какой-либо сфере определенное время. Быстрая мода или fast fashion – это максимально частое обновление одежды, соответствующее новым тенденциям моды. Потребители получают практически идентичную одежду той, которая только засветилась на мировых подиумах. Буквально за неделю-две трендовые модели появляются в магазинах масс-маркета по достаточно низким ценам. При такой бизнес-модели новинки выпускаются до 50 раз в год и поступают в магазины почти каждую неделю. Актуальные тренды теперь доступны каждому. Дешевая одежда позволяет собрать бюджетный стильный лук, надеть его на один вечер, а затем отправить пылиться в шкаф или выбросить на помойку. Так возникают дополнительные угрозы для окружающей среды, ведь ресурсы для их производства тратятся зря. Вещи fast fashion производятся из бюджетной ткани и могут покрыться катышками после первой носки или потерять форму после первой стирки. Такие изделия не рассчитаны на длительную эксплуатацию, максимум на один сезон. Быстрое обновление гардероба выгодно компаниям. Они увеличивают товарооборот и получают хорошую прибыль. Но чем это может обернуться для экологии и всего человечества? Давайте посмотрим на цифры. За последние 20 лет объем производства одежды в мире увеличился более чем в 2 раза. Каждый год изготавливается порядка 150 миллиардов предметов гардероба. Это на 400% больше, чем в 2000 году. Из них продается чуть больше половины. Сегодня среднестатистический покупатель приобретает на 60% больше одежды, чем 20 лет назад. Но носит меньше. Срок использования одной вещи сократился в 5 раз. 80% вещей из масс-маркета оказываются на помойке раньше, чем за 12 месяцев после покупки. Около 20% новой одежды остается не распакованной и не надетой ни разу. На свалку отправляется 9 из 10 вещей, и только 10% одежды попадает на переработку. При всем желании выглядеть стильно, люди носят большую часть времени лишь 20% своего гардероба. Несмотря на все эти цифры, маркетинговые компании продолжают уверять, что именно без этой новинки нам не обойтись. Под влиянием рекламы потребители совершают импульсивные покупки. Многие из них даже не догадываются, какой вред планете приносит очередная стильная обновка. Кроме того, индустрия моды тратит огромное количество невозобновляемых ресурсов. Например, на производство одной футболки требуется около 2700 литров воды. После нескольких стирок ее выбросят на свалку, где она будет медленно разлагаться, загрязняя окружающую среду. И даже это далеко не полная картина.
Текстильная промышленность сама по себе губительно влияет на природу, а быстрая мода ускоряет эти деструктивные процессы. По скорости загрязнения окружающей среды она почти догнала нефтяную промышленность. Согласно данным Всемирного фонда дикой природы, в состав почти половины всей производимой одежды входят хлопковые волокна. Для выращивания хлопчатника требуется обильное орошение почвы огромным количеством воды. Это ставит под угрозу мировые запасы питьевой воды. Кроме того, разлагаясь на мусорных свалках, натуральные ткани выделяют метан и загрязняют грунтовые воды. На производство искусственных тканей ежегодно тратится около 10 тонн нефти. Во время стирки от синтетических вещей отделяются тысячи микрочастиц пластика. Они проходят через очистные станции и попадают в мировой океан. В некоторых странах частицы пластика уже были обнаружены в питьевой и бутилированной воде. А в 2020 году ученые впервые нашли микропластик в человеческой плаценте. Попадая на свалку, синтетические волокна разлагаются 200 лет, выделяя парниковые газы и ядовитые вещества. Сточные воды текстильных фабрик насыщены токсичными отходами, красителями, фрагментами синтетических волокон, пестицидами с хлопковых полей. Сброс ядовитых химикатов, используемых для покраски тканей, превращает реки в разноцветные потоки, которые сжигают все на своем пути. Fast Fashion пока не готова платить больше за экологическую систему окрашивания и продолжает использовать дешевые красители. Это приводит к гибели речных животных и делает воду опасной для жизни. Такие крупнейшие реки, как Ситерум в Индонезии и Чжуцзян в Китае, уже стали непригодными для человека и рыбы. Кроме того, некачественные ткани, дешевые красители и неправильная утилизация представляют опасность для работников фабрики и жителей близлежащих районов. Быстрая мода – это проблема, что привела к появлению огромного количества одежды, которая быстро обесценивается, не перерабатывается и отправляется на свалки по всему миру. Старейшими и крупнейшими гигантами fast fashion принято считать бренды H&M и Zara. Сегодня Zara выпускает более 20 коллекций в год, а H&M предлагает новые продукты не реже, чем раз в месяц. Также к быстрой моде относятся Forever 21, Primark, Topshop, Mango, Asos, Missguided, Boohoo, Gap и многие другие. Эти бренды производят большое количество недорогой одежды, которая быстро меняется в соответствии с модными тенденциями и не предназначается для длительного использования. Они не всегда соблюдают стандарты экологической безопасности, и большинство вещей создают из дешевых синтетических материалов – полиэстера, нейлона, вискозы. Эти магазины пропагандируют быструю моду и демократизируют цены. Они могут вас одеть как голливудскую кинозвезду, но только в пластиковую одежду. Производство крупных брендов fast fashion расположено в основном в странах Азии – в Бангладеше, Индии, Вьетнаме, Камбодже, Индонезии. В этой сфере, кроме вреда окружающей среде, часто встречаются нарушения прав работников. Мизерная оплата труда, низкие стандарты безопасности на производстве, нарушение прав женщин, эксплуатация детского труда. Нашу одежду шьют около 75 миллионов людей, 80% из которых молодые женщины в возрасте от 18 до 24 лет. Большинство из них вынуждены работать в ужасных условиях за копейки. Например, швея с Эфиопии зарабатывает в среднем $26 в месяц, а с рубашки за $29 рабочий получает 0,6%, то есть 18 центов. Поэтому, когда вы снова увидите бирку «Made in Bangladesh», то стоит задуматься, кем эта вещь шита, за какую оплату и в каких условиях. Также многие текстильные фабрики находятся в Турции, Китае и других развитых странах. Здесь также никто не спешит решать проблему загрязнения природы, ведь желание удешевить производство превышает стремление сохранить экологию. Модная индустрия потребляет много энергии, электричество требуется для работы оборудования, а тепло – для мытья, сушки и окрашивания тканей. Как следствие, производства выбрасывают значительное количество парниковых газов в атмосферу. По выбросам углекислого газа текстильная промышленность вдвое вреднее судоходства и авиации вместе взятых.
Помимо этого, транспортировка готовых изделий приводит к дополнительному выделению СО2. Ведь, к примеру, только за 2018 год мировая фэшн-индустрия стала причиной выброса более 2 миллиардов тонн парниковых газов, что составляет 4% от общего количества. Таким образом, фэст-фэшн ускоряет глобальные изменения климата. Сегодня в сфере быстрой моды происходят изменения, связанные с увеличением обязанностей потребителей и требований к экологической и социальной ответственности брендов. Все больше компаний начинают работать над улучшением условий труда в своих производственных цепочках, а также над снижением экологического воздействия при транспортировке товаров. Также некоторые бренды начали запускать программы по вторичной переработке и утилизации своих товаров. Например, H&M предлагает клиентам сдать старую одежду и получить 15% скидки на новую, а все непроданные вещи компания отправляет на переработку или в благотворительные фонды. Некоторые бренды периодически выпускают линии одежды из органических материалов. Например, в 2017 году Mango выпустил экологическую линейку одежды Committed. Для ткани были использованы материалы натурального происхождения: органический хлопок, лен и тенцель. А в концепции линейки были заложены принципы справедливой торговли и устойчивого производства. Также с каждым днем растет популярность брендов, которые специализируются на экологически чистой моде. Например, Patagonia, Reformation, Everlane, Amo Vert, Эйлин Фишер. Эти бренды используют только натуральные материалы, а также соблюдают высокие стандарты социальной ответственности. Они стремятся создать более устойчивую и щадящую модную индустрию. Современная мода пытается найти пути решения экологических проблем, но пока еще не вывела идеальную формулу. Важно помнить, что не только текстильные гиганты, но и каждый потребитель может внести свой вклад в уменьшение негативного воздействия производства одежды на окружающую среду. Даже на бытовом уровне мы можем способствовать улучшению экологической ситуации. Быстрая мода приводит к созданию большого количества отходов. Многие люди выбрасывают свою одежду после нескольких носок, вместо того, чтобы дать ей вторую жизнь или переработать. Покупка некачественных вещей, что прослужат дольше, и забота о правильной утилизации – это первые шаги на пути к спасению экологии. При походе в магазин остановите свой выбор на более устойчивых и менее вредных материалах, таких как органический хлопок, бамбук или конопля. Чаще покупайте БУ одежду, пользуйтесь услугами аренды и выбирайте бренды, которые заботятся об окружающей среде. Это также снизит негативное влияние fast fashion. Но ни в коем случае не выбрасывайте на свалку и не сжигайте вещи. В идеале бренды должны стать более сознательными и сократить производство одежды от нескольких раз в месяц до одной коллекции в сезон. Также нужно менять источники энергии на производствах. Энергоснабжение и замена существующих технологий на возобновляемые источники энергии должна сократить выброс углекислого газа на 60%. Также производители могут предлагать клиентам услуги по ремонту и переработке одежды в новую ткань и помогать избавляться от старых вещей. Некоторые бренды уже начали трансформацию в сторону большей ответственности перед экологией. Но единичные экопроекты не в силах противостоять мировым монополиям. Положительные изменения могут быть достигнуты только при совместных усилиях всей отрасли и общества в целом. Потребитель играет главную роль в этой системе. Не будет спроса, не будет предложения. В противовес быстрой моде в последние годы начала развиваться идея устойчивой моды. Это понятие предполагает изменение принципа потребления путем замедления темпов обращения стиля, переработки материалов, обращения к экологическому стандарту и этике потребления. В 2007 году Кейт Флетчер противопоставила быстрой моде понятие «медленная мода». Это направление предназначено, чтобы отказаться от бездумного потребления масс-маркета. Медленная мода – это об осознанном выборе, неповторимом стиле, покупках в секонд-хендах и винтажных магазинах, натуральных тканях и экологичности. Сегодня поколение Z и миллениалы выступают за сознательное потребление больше, чем любая другая возрастная группа. Это, несомненно, вселяет надежду на светлое будущее. Пока проблема быстрой моды не стала катастрофой, мы еще можем что-то изменить и не допустить, чтобы наша планета утонула в горах текстильного мусора. В этом
мире будут жить наши дети. Поэтому перед очередной покупкой не поддавайтесь импульсу, хорошо обдумайте ее ценность и цель приобретения. Помните, внешний вид – это не только одежда. На этом у нас все, друзья. Делитесь в комментариях, как часто вы обновляете свой гардероб и каким способом избавляетесь от старой одежды.